Друзья, всем привет! Сегодня мы хотим рассказать вам про серию однотонных панелей. Наши панели имеют стандартный размер, это ширина 1100 мм на 2800 мм высота. Серия однотонных панелей подразумевает собой текстуру, имитирующую кожу. Также есть панели с глянцевым оттенком, Soft Touch, которые не оставляют отпечатков пальцев, и фактурные однотонные цвета, которые красиво смотрятся в интерьере. Помимо этого, серия однотонных панелей может быть с разными видами текстур и оттенков.